утро, Гриш! Все рады тебя видеть, Григорий. Все рады. Пошли пить кофе. Гриш, привет! Я рад тебя видеть. Смотри, какой солнечный день начался. Ты как себя чувствуешь? Чирикаешь, да? Как воробейчик. Лаки-лаки надо ставить, да, уже с утра? Правильно, Гриш. Лаки-лаки все ставим. Гриш, как ты себя чувствуешь? Могу. Да, я здесь, Гриш. Я тебя слушаю. Могу. Могу. Да, Гриш, я тебя слушаю. Весь до внимания. Курьер? Курьер? Звонил, спрашивал, как ты живешь. Я здесь, Гриш. Добрый день. Добрый. Гриш, а курьер твой друг, да? Гриш, я слушаю. Как собачки делают, Гриш? О, как собачки делают. Мяу. А это кошечки тогда? Да, Гриш. Гав-гав. Гав-гав-гав. Молодец, хорошо все делаешь. И гавкаешь, и мяукаешь, и чирикаешь. Самому даже смешно, да, Гриш? Гриша, привет. Привет, Гриш. Молодец, хорошо разговариваешь. А песенки поем, Гриш? А песенки он любит. Гриш, а твоя любимая песенка-то? Собаку. Собаку, кошку-забияку. Это красивая песня. А еще у тебя песня любимая есть? Тра-та-та-та, тра-та-та-та. Тра-та-та, тра-та-та. А про елочку знаешь, Гриш, про елочку? Про елочку он уже спел. Ну, молодец. Гришенька, Гриш, как дела-то у тебя, как здоровье? Что-то будем петь? Кошечка мяукает, Гриш. Ты молодец. Ты даже лучше кошечки мяукаешь. Любая кошечка, Гриш, тебе позавидует. О, да, Гриш, ты молодец. Классно мяукаешь. А песенки знаешь какие-нибудь? О, Гриш, мяукай, мяукай. Сейчас все кошки сбегутся, будут слушать тебя, Гриш. Опа, опа, я растрепа, да, Гриш? Смешно, да? Вот. Да, Гриш. Гриш, опять иностранные слова говоришь. Опа, опа, я растрепа, да, Гриш? Вот, любимая песня, тра-та-та. Ку, кошку забия, ку, и все на ку.
кукареку. Да, Гриш? Выпустить тебя, да? Володь, ну выпусти его. А куда ты пойдешь-то, Гриш? На рынок за попугаями. На рынок, да? За яйцами, да? Для попугая. Капалку. Песню за бияшку. Какой хороший Гриш. Понятно? Хорошо, конечно, Гриш. Хорошо, когда хорошо, правда? Забияку и все на ку. Да. Все на ку. И кукареку на ку, Гриш. Гришенька, ты кушать-то будешь? Мяу. Ой, это кошечки тогда мяукают. Мяукают красиво. Мяу. Гриш, любая кошечка тебе позавидует, Гриш. Ама. Ама, ама. Я вон там, а, да, Гриш? Григорий! Добрый день! Добрый день, Гришенька! Ребята! Ой, какой же ты молодец! Гриш, а ты знаешь какие-нибудь песенки еще другие? Выходи! Выходи, да! Выходи куда? Кукареку. Уходи. Уходи. Кто это так дышит? Не уходит у тебя. Ее, да? А вот мясо он любит. Колбаса, колбаса, танцует. Ну, на колбаску, на. Вот это колбаска, откусывай сам. Откусывай, дорогой. Подожди, тебе так неудобно. На. Гриш, у вас есть в Африке колбаса на деревьях? А, скажи, нету, наверное, да? Нет, скажем, у нас такого нет, дерьма. Скажи, там местные негритосы сами сожрали всю колбасу, да? По деревьям лазят и съедают ее. Там колбаса не растет, там только дерево колбаса. Колбаса не растет на деревьях? Там? Нет. А вот Гриша ест колбаску. Иногда можно, даже редко, но можно. А вот и на Фанечке сейчас дадим. На Фанечка тоже любит колбаску. Да, ребята, скажи доброе утро, приятного аппетита. Всем, всем, всем. Я кушаю колбасу. Не ругайте меня, скажи, за это. Это бывает очень редко, но очень-очень вкусно.